Что дать пришедшим, не готовым и просящим? Как высказать дорогу к настоящим? Вам как позволить хоть малейшим краем прикоснуться? Здесь сегодня все будет призрачно, немного сложно. Сложены слова, все неустойчивый шатающийся символ. Рассказ о поиске. О силе, об озерах смысла, о дороге, неровной, иссушающей, но неизбежно манящей в далекое золотое светлое тепло. Неровные овалы промахов у цели, они иному скажут больше, чем отдельные восторги безупречных попаданий. Пусть слушатель побродит между этих зданий, разнообразно вычурных, порой смертельно бьющих, но предельно искренних. Вам музыку искать. Примите скромных наших писем откровения. Моей вселенной дождик льет, шумит неслышно за стеклом, унылым тихим шепотком с травою говорит, поет ей колыбельную строку. Покойно, тихо и уютно ползет минута за минутой под хмурым небом неизменно. Лишь вздрогнет вишни цвет слегка, качнется ветка и тоска, непостижимое мгновенно нахлынет вдруг и растворится, неясной тенью душу тронув. Ничто не может измениться. В моей вселенной нет законов, лишь вечный дождь. Наркотик под названием «Вместе» греет душу, вызывает привыкание, устойчивых поэзий глубин мешает достижению через знание иллюзии беспечной бытия. Где ты, где я? Одно и порознь. Вместе. У насмешки два лица. Уедет, не останется, увы. Дух сожалением тонким отзовется, печалью светлой, крылышком прозрачным прикоснется. Мы расстаемся,
хоть вместе не были почти. Уходит смысл. Иду за строчкой по тропинке, к тонкой спинке не скоро прикоснусь. И остаюсь. А ты, малыш, будь там веселый и красивый, как обычно. Отбрось все лишнее и розовым, мелькай почаще в памяти моей. Танцуй, танцуй, танцуй. Когда-нибудь, в один прекрасный миг, любовь умрет. Когда ее отпустишь ты, придет блаженное забвенье и свобода. Все смятенье и буря чувств, и глубина настойчивых исканий, все канет в лету. Позабудь, и путь, так долго запертый, откроется в тебе. И бездна наслоений темных схлынет. Лишь позволь прийти любви, уйти, прийти волною теплой снова и окутать снегом жарким. Оставив легкость на душе, утратив друга, ты понимаешь, что уходит навсегда. Оно, высокое, заменит часть души, откроет поле, заросшее травой, где волнами в закате разнотравье дышит, слышит тебя земля, и здесь доволен, силою наполнен до краев. Делиться с близкими таков удел, заслышав зов, вытягивая струны, отдать беспечно, не цепляться. Отпусти, отпусти. Беспечное не просит, не стучит, оно само призвание, чудо жизни. Когда ты на тропе, лежит твое прекрасное и светоносное там, в сердце. Оно звучит непрекращающейся песней и уходит. Чудесное, бессмертное, отдайте. Я буду побежден, но я не сдамся. Лишь это набегает, как спасение. Та сила, что приносит вдохновение, доверие и радость. Когда я буду полон, чтобы вернуть, отдать, забыть и помнить. Рифма. Очень плоско. Пришел сентябрь. Его величество туманом хладным под окнами оделся легким тленье ароматом. И скорая внизу застывшим эхом вторит. Центральная, ответьте. Выдохом. Коллегу августа, сменяя в дальней трети, шагом тихим, не крадучись, но неизбежно занимает трон. Он, желтых листьев повелитель, дымчатого солнца и гостей ночных владыка, бесшумный, что ночами заставляет беспокойно и праведных в постелях сквозь глубокий сон шептать Его Величеству поклон. И маясь пред рассветом, несуществующим плащом, скорее укрываться. Стеклянный мир
рассыпан мелкими иголками под ноги. Выходишь, хруст мельчайшей пыли и разводы зеркально-радужные в лужах. Здесь прозрачно хрупкий и недосягаемый, он тонко ветвями морозными просвечивает небо, бледно вымершее, вянет над осколками души, бесцветно-призрачно мне закрывает путь к себе. Усилия застыли в неподвижном рывке. Все скоро разобьется. Широкая река, неумолима, потоком ровно мощным, через века текущим, истины усталой силой разносит нас все дальше, не спеша. Мы движемся в одном, все шире, дальше. Крики вязнут в тумане влажно-белом, и уж не понять, откуда зов. Где вы, далекие родные, над зеркалом прохладным, не чувствуя себя, расходимся по вечному закону. Медленные всплески помогут позабыть, как слабнет нить. Не замечаем, лишь печалью полуденной на берегу я буду вспоминать, обрывки над водой держи, приподнимая осторожно голову, не оглянуться, не проснуться, вязок сон. Я в мой прекрасный мир, где шепчет, пробиваясь под ногами, трава, где солнце жгучим кругом мне брисует тень дрожащую, в высохшем воздухе чуть терпко, где попутчик ветер толкнет в плечо, неверно направляя в немую сторону поющего слепого горизонта, где путь неровен, но отчетлив и понятен, где чёток мерный шаг мой, ноги твердо держат дороги крепь, где за спиною лишь необходимое, не в тягость, где длится странствие, без мыслей о прибытии, без прошлых сожалений. Там я живу, там я определен и бесконечен. Тоска по неизбежному пути беззвучной нотой укрепляет веру в золотое. Мне говорят, мой стих мудрее стал, понятней и длиннее. Что ж, сие не радует. В основе красоты лежит короткий миг забвенья, где к твоей душе вдруг прикасается тот нежно-золотистый, с крыльями, беспечный. И легче легкого летает милое перо вокруг и около, но, к сожалению, оно не расплавляет камня и не режет бронзу. Нет. Сметает пыль с бумаги сей апокриф. Посвящаю снова брату.
тигр уснул. Тревожен сон его и полон он ярких красок, и прекрасных джунглей запах вдыхает мирно он. Во сне подрагивает ухо, тяжелой лапой шевельнет без тени звука, вздохнет и выдохнет. Я наблюдаю в стороне. Нелегок сон его, бугрятся мышцы силой, наполненные жаждой и тоской. Он мой, но спит без контуров пути. Он не проснется до поры, когда под ноги ляжет тропа, что вьется в бесконечность, на пути к восторгу и свободе, вдохновению. Вот черный туман непонятной природы, вот камень души, зеленеет стекло. Сквозь мутную, вязкую, пыльную воду сейчас, вот сейчас дотянусь до него. Утраты прибавят, остроты заставят, вопросы забавят, придет ли черед. Гнедая кобыла тропу закрывает. Чего тебе кляча? Мне нужно вперед. Я за, я не против. Но черный туман, гнедая, не скажет, все ложь и обман. Один я пишу, и один прославляю того, кто не видит всех масок моих. Кричу, засыпаю, проснусь, не узнаю себя. И того, кто занесший кистень, вдруг затих. Уложи меня в коробку, напиши на ней Бангкок, тонко-тонкую веревку завяжи на узелок, чтоб доехал я до моря, и тайландские чины на меня смотрели долго через дрожащие очки. На мое сухое тело и уставшее чело, что кричать уже схотело и молчит уже давно. Твой шпагат потянет робко и шевелится рука, тянет родина веревка в позабытые снега. Я стою у парохода, как печален черный дым, и мне немного грустно снова. Я прожил и был вам мил. Несносные партия мне предложат сигару. Я таю в клубах и ласкаю гитару. Thank you.
Смывает тихо со стекла твое лицо за каплей капли. Та, что на меня смотрела, исполненным глубокой боли, сильным, неизбежным, уходит без возврата, оставляя понимание, что сей прекрасный и немой обрис был нарисован мной самим, тончайшим отпечатком моего дыхания на разделяющем. Совсем другая за окном. Прощаюсь, оставляя чудесных светлых дней, наполненных секунд следы, с огромной благодарностью. Но там уже не ты. Объятия не приносят чистоты. Здесь, оставаясь перед отражающим, я наблюдаю лишь себя. Свети другим. Твое призвание в этом. В заклинании красоты ищем стертые следы, над дорогою склонившись, горстью пересыпав пыль. Ты, в гордыне непросящей, горизонт не манит, к вящей славе больше не стремишься, не испытываешь путь. Прямо здесь пыли свернуться, освещен косым закатным, здесь дорога без возврата. Просто рифмы, просто, мягко. Сжав горсти тончайший порох, на дороге встань, иди. Ноги шепчут, мы устали, посиди, зачем куда-то, если там конца не будет. Ты один, тебя забудут, ты уже покинут всеми. Но не страх, но не страх. Я здесь кругами распишу ненужный выкрик, ватный воздух перехватит горло бестелесным страхом. Как немыслимо я жажду, нечем, нечем успокоить. Мы отыщем взглядом точку и упрямо лбом нацелим между куполом и плоским, с каждым шагом приближаясь. Там оранжевая радость.
будет криков и печальных расставаний. Я не ошибся, но дорога знаний нам открывается путями разными, и красоты усталой не прочитать в прикосновении прощальном. В просьбе милой тишины прозрачной я сам себе отказываю. Этот ненавистно однозначный ответ не закрывает небеса. За отзвуками месяцев пустых притих, забытый, душу тянущий рисунок дружеского, легкого дыхания, что лишь напоминает о конце. Затоплен белым счастьем, защищаюсь, дайте силы. Thank you.
Я чем-то виноват перед тобой. Зачем ты смотришь? Зеленое лицо, черные впадины глаз. Я знал тебя раньше, сейчас не признаю себе, кто ты. Зачем ты смотришь? Я тебя отпустил, не звал, не просил. Пригласил сам. Вряд ли. Уходи, не смотри. Уходи, обернись перелетной, улетай. Там за краем для тебя что-то есть, но не здесь. Перестань, не смотри. Твой вопрос неотвечен остался. Я не знаю. Не вижу. Прости. Не смотри. Уехать дорогой с камнями, где эхо призывать голоса, промотавшее лето унять помертвевшую слабость колен, дрожанием напева, в полголоса мелом, чертить на иссушенных скалах манящие знаки, протянуть за стекла запыленных улиц, копытом остывший подкованный след в закатном. Когда запросит небо, где ты был, куда потратил годы и дыхание, что мне ответить? Господи, забыл? Вранью, я помню, но тщедушные страдания и гневный крик, застывший в горле, не идет в зачет. Никто не нужен. Мир, мой друг. Но ты... Где был ты, к просьбам глух и безответен, отвернувшись, когда мой дух из сотни мертвых песен искал одну, ее тебе я посвящал. Но ты молчал, молчал, безвыходно молчал. Теперь прими сей графоманский экзорциз. Он умозрителен и жалок. Бенефис. Thank you.
за песней, слышен гул растущей тучи. Отучит он тебя от муки, отгонит мерзких мух толпу, вращающимся смерчем черных, яростно кричащих воронов. Я различаю рельсы, уводящий далекий, мне невидимый туннель. Притормозит последний товарняк, я ухвачусь за гулкие ступени, вися над пыльною, с железной хваткой я улыбнусь, прокушенной губой размазывая по зубам полынный ветер. Увижу тень его, которому остаться. Когда мне скажет, что пора, какая глупая игра, какая мерзкая игра. Закончили, я выпишу постановление Сальери и Амадею прошепчу прощай. Изверился, как извертелся, изморался, как отвратительно старался, как обнимал дружка урода за плечевой сустав скрипящий. Но где же автор? Настоящий. Он где-то там, а здесь лишь мы, в бантах из бархатной тесьмы, угрюмо смотрим в зеркала. Там никого. Тра-ла-ла-ла. Два черных пса, сказали мне о главном, два пыльных и безродных, два антрацитно-черных, литой, незрячей формы, его, пса-недруга. Мне прошептали слова его молчания, из вечного отчаяния я не склоню колени перед ним. Единым, ожидающим, молчаще призывающий, усталый, беззаконный, меня зовущий пропасти, всесильным ожиданием болящим, струны противления.
Я мучим бесами, бесами мучо. Нас Турции удачно лягут в штучный. Я неудачно вывихнул души худой каблучек. На дне привычных, уличенных шепотков я приведу тебя к порогу страшных чучел. Они тихонько на ушко шепнут, что ты распнут подушкой мягких, девичьих, заботливо навязших рук. Учти, что тигры больше не зовут. Я тут нелепо, тут смеюсь убогим мягко вслед. За ними тоже долг, но меньше безразмерно. Я, Лиза, я притекаю во мгновение. Я мыслю грязью без надежды обжига в печи. Я устаю ночами, нет работы, устаю мечами. Вскользь шелка спадут с ее бедра. Железные, не золотые кольца на пухлых пальцах. Улыбнись мне тягостной улыбкой опия, я лягу здесь, в подушках дым, в подушках дарит мне молчание, проси бессмысленно мычащим избавления, избавления. Плечо, серебряный кувшин, глаза, я, Лиза. Притекаю в нижней четверти струны, что снизу первая. Терпи, мой друг, уж пройден поворот. Нас всех, стоящих на краю, уставшими руками, держащихся за призрачную, тонкую, спасает лишь миг предельных напряжений. Сон сомнений кончается. Мелодия забытых нот звучит тихонечко и слабо, прерываясь и снова вырастает неизбежно дрожащим листиком. Он тянется, расталкивая серый туман свинца. Когда я проснусь после долгой болезни, отметив умытые краски зари, подернув плечом, позабуду о месте. Когда я проснусь, ты меня позови. Я вновь не отвечу, и ласковый ветер пройдет по верхушкам сосновых сестриц. Когда я проснусь, то забуду об этом, о том, что проснулся. Лишь детские крики, да чаек поскрипы подскажут мне сторону теплых страниц.
Ведь кто-то мне кричит о прошлом, возможном, обрисованном кружащим торжеством зимы, где мы отложим тянущую ношу, где прокричим застольный крик, увы. Я странно там одет, в лежалый снег, на дальний берег тянет нить парома, лишь тень утраченного дома мелькнет в вечерней тихой мгле. Далекий звон стальной пружины на дальней темной стороне. И все мертвящие причины не скажут правды мне. О нет, свистящий шепотом ответ придет от темной ряби волн. Я полон солнцем, солон грезами о многих откровениях, без горечи, без белых пятен, чуждых призраков, манящих в далекий, нежно спящий Авилон. Когда фламинго взлетают вечерней зарей, наверное, это чудесно. Малиновый отблеск на сказочном крае крыла, лишь одной на исходе пропитанного теплым зноем ушедшего дня, подарит тебе обещание минувшего из легчайших, опахалом ласкающих, ангельско-девичьих, чистых, зовущих прохладою волн пребывающих. Их обнятие очистится криком нездешним, двумя переливами высочайшими, тонко оттенками розового поднимаясь, дрожащей зыбью к поверхности ускользающей, тающей, алой души. Писать себе, как это сложно. Возможно ли так бездную мучительной словами отгораживаться от кричащих, заполняющих пространство лиц? Писать кому-то проще, но себе честнее и отточено обманчивым, блеснувшим мягким бликом на лезвии единственно возможного ответа. Зачем ты здесь? Куда идешь? Что ищешь? Принимая за алмазы пустые формы и предательские фразы, так, роясь в куче хлама,
понимая, что уже здесь разноцветных нет, не отыскать, кричать всем этим бывшим, мучающим, непрощающим, побыть минуту одному, как просто, но не отпускает. Крылья вырастают адски на беззвучном и больном, пустой, кричащий от безлюдья дом укором смотрит манящим проваленным окном, зовет к себе. Это дорога. Ты должен забыть, отпустить эти лица, что держит. Тропа призывает окрашенным синим огнем, без деревенеющих струн на алтарь положить все, что выносил. Жадно, бесчувственно приложить себя, отпустить малых сих, удостоить словами рождающимися из небытия. Для тебя равный, высшим, заимствованный, от отчаянной плоти закон всего лишь заставить прийти эту силу, позвать и принудить к ответу. Я здесь призываю к отсутствию рифмы, к уставшим заветам. Я вас не забуду, прощения и света, мельчайшие части, закрытое небо, здесь где-то плывущий, небесными, бархатными, чуть игольчатыми облаками. Я с вами, я с вами, прошу только вышитым чистое знамя, как долог мой стих. Я несу эту слабость, как отвратительный знак сострадания к себе, без рожденной звезды, устилая желание отчетливой пустоты. Этот крест наизнанку здесь вывернут. Где же ты? Кто так манит звучащей ноты высокой, недосягаемой чистоты? Все грезы я сложу в пакет, билет до станции без времени возьму. 100 лет пройдет, я вытащу на свет, найду потрепанный сюртук, услышу стук с крыльца. На струганном пороге давно стоит усталый дед, подрагивая желтым пальцем, закрывает свет, мерцающий за старой ивой. Я вслух скажу ему привет, досаду выразив тирадой молчаливой. Пойдем неспешно мы искать ответ. Глаза цепляют в поисках оврага. Врага спихнуть и повернуть в свою сторонку, где тропы будто бы знакомы, где легко идти. Смотри на этот цветок, у него свой цвет и запах, свой срок. Он никогда не повторится, он приснится мне завтрашней ночью. Я запомню его послевкусие, 5 минутами неземной красоты. Он коснулся виска лепестком, прошептал свое имя. Ее звали, ее... Я помню. Она проведет по лицу ладонью, шепнет свое имя. Я не услышу его, проснувшись, сидя в парке на стылой скамье. Буду мучиться,
пытаясь свериться с памятью. Слабый след послевкусия. Только путает след. Нет. Ты была. Спасибо за свет. Поэт идет своим путем, каким бы ни был невозвратным ушедший долг. Ты был мне братом, но сантиментов аксельбанты не засчитают мне утрату, придя к порогу странных жизней без весны. Я оставляю оболочки слов. Увы, неяркие цветы прольют мне силы на сухой и воспаленный лоб. Искать. Искать живой огонь. В белой комнате снег. В белой комнате долгий ищет смерть любовника в маске слепца. В белой комнате, обреченный на оглушительный, тише снега летящего смех, ждет сестра милосердия валом чепце. Неизменно, безвыходно ждет, зовет непременно и всех, все ко мне, оставаясь у белой кровати, приглашая прилечь, позабыть. Незаметен здесь времени бег. Приходи, отдохни, я прохладной рукой лихорадочный лоб остужу, отпущу, сберегу, нашепчу все слова, что так жаждал, опущу шелестящие шторы, я запру на замок дверь узорчатых стекол, там за ней ожидает твой решающий доктор. Я больше не зайду к вам в гости, не переступлю порог, не посмотрю в это зеркало, что так красит лицо. Там не я и не ты, там воздушные арки, там живые мосты, чей изгиб мной утерян, чей напрасный, ах, хрен вам, чей напрасен крамольный, приукрашенный взбрык. Я забыл, где я начал, возвращаясь штыками, там, где арки с домами и невидимый кит. Здесь тупыми словами я пишу акварельку. Я где Джим, а не Джек. Я на вашем крыльце не пробуду секунды. Море слез, капля ветра. Натяну чуть поглубже шапку верным движением, что присуще обоим. И согнувшись коряво под косыми костьми, убреду где-то влево, на причальный перрон. Отпустите меня на холодное море, чтобы дом, чтобы печка и кот, и сырые дрова, и босыми ступнями на холодную пену, на измерзлый песок. Я услышу скрипящий монолог от трамвая, что идет через волны, до конечной, извечной. Отпустите, я слышу шуморок от прибоя, он манящий принудит мне шагнуть из провала. Вперед. Оглянусь, попрощаюсь, выпишу флейту почтой. У
пусть лежит на столе, ждет другого жильца. Как нежный мальчик, через снежную равнину бредущий, наступая нас там в тишине, он залит алым светом, он дышит на промерзший кулачок, он смотрит вслед отцу, он белым мелом протянет горизонт под алым шаром, он спросит небо замерзшее, распахнувшее пустое полотно, получит неизбежный ответ. Он повернет в другую сторону, продолжит долгий путь, шепча в морозной тишине несмелыми шагами. Не снится сломанная птица, длится волшебный миг, короче вдоха, не забыться. Не переступит лапой, поводя крылом у ждущего порога. Тают лица в туманном мареве проклятия былом. Хромой поэт по краешку ступает. Он слышит шепот, но не знает слова в нем. Он забредает, бредит по устанкам крайней зоны, где будет он и он, где разговор пойдет неспешный об одном, где каждый рифмы, режущий злом, солому строчек выстроит под правильным углом. Я не знаю, почему Лиза. Возможно, это имя, перечеркнутое взмахом весла. Возможно, росла она, бегала по траве желтыми сандалетами, сбивая росу. Принесу ангелу эти строчки, строгим посмотрит, скажет, не годится. Но место останется для новых страниц. Проститься успел со всеми, кто помогал. Написал кривое спасибо. Рыжий мячик укатился в траву. Лиза не плачет, все не наяву. Затем дрожание плеч, согбенность пред непостижимым. Прекрасный миг, очищенный твоей сияющей слезой, из них составлено причудливым пунктиром, неосязаемой и чистую тропой, та бесконечная, длиною во мгновенье, твоя бесценная, волшебная страна. Она должна быть взвешена и сочтена, прочитана там, наверху, уложена в отдельный бархатный футляр. Но это все потом. Теперь же этот дар ты должен ощутить. Он светится. Об этом помни.
Thank you.